Всем привет, меня зовут Стрэндж, и я верю, что люди должны знать правду. Сегодня мы продолжаем цикл интервью с человеком, который был непосредственным участником различных очень страшных и жутких событий. Мы беспокоимся за его безопасность, поэтому сменили место его дислокации. Ну и, конечно же, с целью безопасности, опять же, я вынужден сообщить вам, что данное видео создано исключительно в развлекательных целях. И всю информацию необходимо еще дополнительно проверить. Но вы меня понимаете. Сегодня в очередной раз выхожу на связь. Я не знаю, сколько у меня еще это может получаться. Возможно, сегодня последний раз. Я готовлюсь к переходу. Нахожусь в одном из убежищ, которые я обеспечил для себя заранее, предвидя исход того, чего ждет меня. Я никого ни к чему не призываю. Я только хочу, чтобы вы поняли, мир не такой, каким он кажется. И чем раньше вы это поймете, тем будет лучше. Если коротко о себе, то я бывший профессиональный военный, карьера которого уничтожена людьми, инопланетянами, вмешавшимися в мою жизнь. Сегодня я хочу рассказать вам о проекте, о котором я знал или, возможно, косвенно имел к нему отношение, не осознавая этого. В одном из горных массивов в Средней Азии мы вели, как обычно, патрулирование и выполняли дежурные функции, которые были нам предписаны. Это изначально патрулирование границ, глубокие рейды на территорию потенциального противника, исследование горных массивов. И в одном из горных массивов мы должны были встретиться с нашим непосредственным командиром. Как ни странно, он был американец. Звали его, насколько я помню, я могу ошибаться, но звали его Джон Войтович или Джон Войтенко, но, по-моему, все-таки его звали Джон Войтович. Он непосредственно командовал нами, нас было 8 человек. Мы должны были под его командованием заглубиться в один из комплекс пещер. При этом должны были действовать максимально скрытно, поскольку мы были на территории потенциального противника. И это было опасно для жизни. Плюс у меня было такое чувство, что мы нарушаем какой-то режим или какой-то распорядок, и что все идет по какому-то импровизационному плану. Когда мы заглубились в одну из пещер, я незаметно для всех остальных подошел к этому Джону Войтовичу. Он владел английским языком, он прекрасно знал русский язык и при этом еще и арабский. Я спросил его о цели нашего посещения, и он сказал, что у нас спасательная миссия, что мы должны найти одного человека и вывести его из этих пещер. Человека мы нашли случайно, именно как раз в тот момент, когда никто этого не ожидал. Нас стали атаковать уже те существа, о которых я рассказывал, насекомоподобные, инсектоидные существа. И мы, скажем так, ведя огневой контакт, отступая, несли кое-какие потери, но в одном из боковых отводов мы обнаружили этого человека. Он был изможденным, измученным. Это же был живой труп, а не человек. Вот как вот показывали узников различных лагерей Второй мировой войны. Вот это было нечто подобное. Мы эвакуировали его, достигли точки эвакуации и спаслись сами. Впоследствии я лично участвовал в допросах этого человека и в том, что считалось в нашей работе кураторством. То есть я занимался его охраной, его бытовыми вопросами в исследовательском лагере и так далее.
При самих допросах Джон Войтович не присутствовал. Он получал информацию консолидированную и записанную специально для него. Так вот этот молодой человек, которого мы спасли, впоследствии выяснилось, что ему 32 года. Сам он уроженец США и археолог по специальности. Они взяли рейс для того, чтобы исследовать эти горные массивы, найти там какие-либо петроглифы, артефакты и так далее. Я до сих пор удивляюсь, как это они осмелились это делать на той территории. Но он был не один, с ним была его супруга и коллега. И вот, исследуя один из горных массивов, они буквально, скажем так, они нашли пещеру, горизонтальную штольню с небольшим уклоном, в которую они стали углубляться. И на них там же, вот в этой штольне, напали эти существа. Как сказал этот молодой человек, археолог, ему в лицо и в глаза был распылен некий секрет этими насекомыми, который практически полностью лишил его зрения. Его супруга и коллега погибли, то есть их умертвили, их не стало. Что касается его, то его никто не трогал, не нападал на него, он просто ходил непрекаянно по этим пещерам, и он рассказывал, что ему в голову транслировался постоянный телепатический сигнал. Это карта этой пещеры, расположение, расписание всех вот их передвижений, вот этих насекомоподобных существ. И вот этот вот парень, он свидетельствовал о том, что у этих существ есть интеллект, какое-то взаимодействие между собой, быт. И что он особенно подчеркнул, у них существует строгая иерархия и этикет. То есть они, взаимодействуя с друг другом, учитывают интересы друг друга, мнения и пожелания. И вот он, этот мужчина, сказал, что мне было очень страшно, я умирал от страха. Но к тому же он сказал, что, возможно, его никто не пытался сожрать и напасть на него именно из этого вещества, которое на него распылили. У муравьев есть такое вещество, называется пропаганда. Оно, да, так и называется. Они покрывают друг друга этим веществом и распознают свой и чужой. Возможно, он также стал своим для роя. Впоследствии ему стало известно, почему они это сделали. Дальше я расскажу с его слов. Когда он ходил по пещерам, он натыкался и чувствовал, что за ним следят, кричал, звал жену. В конце концов, его желания пищи, ему хотелось есть, они переросли все остальные. И тогда в его голове раздался сигнал, звук, что сейчас мы обеспечим тебе пищей. Перед ним, как он говорит, что-то шмякнулось, потому что он не видел, мог только на ощупь это все опробовать. Перед ним что-то шмякнулось, и он взял это в руки, начал ощупывать. Это была голова его жены. То есть он захотел есть, они кинули ему кусок мяса. А кто это, что это и кем было ранее, это их не особо интересовало. Но он узнал ее по сережке в ухе, он нащупал ее сережку. Голова, как он утверждает, была разбита, он пальцами нащупал мозг, там невыносимый ужас, но он закричал, и в этот момент они ему еще транслировали в голову, что пища не опасна, ешь, не бойся. Он начал там плакать, рыдать, схватил эту голову, побежал. В итоге в его голову транслировался сигнал, что мы поняли, это твоя парная самка. Мы сделаем так, что ты все забудешь. Но тем не менее он все не забыл. Еще он рассказывал, что в его голову транслировался образ, что инсектоиды попали на Землю во время планетарной войны между ними и серыми биороботами, то есть роидами. И инсектоиды, терпя поражение, заметьте, они терпели поражение,
То есть насекомые, они могут нарожать себе подобных миллионы. Но тем не менее они терпели поражение от раидов, которые, по всей видимости, обладали намного более сильной огневой мощью. И они вынуждены были эвакуироваться со своей родной планеты и астероидами разнестись по галактике. И вот какие-то из этих астероидов, неся живые личинки, попали на нашу планету, где эти личинки еще в эпоху до динозавров прижились, эволюционировали и развились. И обосновали в горах и под горами целые ульи себе подобных существ. Вот такие существа и пленили этого несчастного мужчину, которого нам удалось освободить, который впоследствии давал свидетельские показания. Это все существует прямо сейчас, прямо здесь, прямо вот под нашими ногами. Мы должны осознать это раз и навсегда и научиться противостоять этому, хотя бы на мысленном уровне. Сегодня я готовлюсь к переходу на новое убежище. Возможно, это было мое последнее сообщение. Если меня не станет, то, знаете, я сделал это только для вас.